Всем привет! Всем привет! Приехали наконец-то на рыбалку. Сегодня будем рыбачить опять на нашей речке. Все вам покажем, все расскажем. Смотрим. Время, кстати, 20:02, 8 часов. Долго добирались. Успеть бы сегодня разложиться, и то хорошо. То есть тут, да? Ну ладно, давай. Оставить мужика стираться. Аккуратно сложить мы не могли. Да? Все нормально, все хорошо. Зато в этот раз под поварешкой. Ямка тут, слушай. Опа. Ну все равно уж прям большая ямка-то. Не на раскладушках. Да, ты потащила ты. Отдай мне. Давай я держу. Сломалась? Да? А, не сломалась, глянь-ка. Я думал, все. Сейчас. Что, пол закидываем? Или стойки поставим?
стойки, наверное. Давай стойчики поставь. Опа. Ну, еще там кинь на угол сразу. Правильно? Нет, неправильно дал. Две одинаковые. Помнишь как? Внизу в углу есть болтик. В него вставляешь острую часть. Вот эту, Кать. Ты что, издеваешься, да? Зараза. Ладно. О. В тапочках. Нет, в носочках, как дома, да? Что тебе подавать? Куда головой спать будем? Туда. Не знаю, посмотри, ляг вот просто на этот. И это, прикинь. Все, в принципе. Для пола. Там фиговая петля. Оптимально. Давай, иди за тот край. Ну-ка, что, получилось сложить-то, нет? Ну, по ливерсу, давай. А, лагерь успеть закончить до темноты. А тут уже темнота вот-вот начнется. У нас фонариков нет. Ух ты, какие хорошие. Так вот ровно у меня. Женя, сделай с этим. Господи, саранча, это кузнечик. чудовищем. Кузнечик. Кузнечик, иди сюда, кузнечик. Это не кузнечик, Женя. Все. Я не слышно. Да ладно, я запустил. Не то.
Такое ощущение, что коротко получилось, да? О, что, нормалек? Что так прям без колбасы и все? Горячевато пока. Где? О, палка. Здесь. Да? Оператора тоже надо накормить. Там где-то есть нормально порезанная колбаса. Ну или почти нормально. Сейчас 10 вечера, любая колбаса нормально порезана. Мы ели последний раз в обед. Ну кто-то и в обед не ел. Кто ты? Кто? Я. Совсем бедняга. Ладно, ребят, как-то так. Сил рыбачить никаких нету. Еле-еле успели разложиться. Костерок зажгли. Сейчас покушаем, посидим немножко и спать будем ложиться. А утром уже будем рыбачить. Может, что-нибудь поймаем. Может, Катька из палатки Может. в этот раз вылезет. Может, проснется, выйдет, да. Ладно, давайте. Всем до завтра. Ребят, всем доброе утро. Сейчас 3 часа утра. Замешивать прикормку не будем. Старая осталась с прошлой рыбалки. Замороженная. Она разморозилась. Соберем удочку и пойдем попробуем что-нибудь поймать. Опа. Первый раз здесь. Где что, не знаю, но сейчас узнаем.
Там падает на счет 4. Груз до дна доходит. Здесь на счет 7. А вот здесь, по-моему, на счет 9. Примерно так же, как там все-таки. Тоже около 7. Посмотрим дальше. Ну, если смотреть в лагере, то есть там вот стоит палатка, там падает груз на счет 4, за камерой падает груз на счет 6, здесь где-то на 8, где-то на 9, то есть где-то есть ямка. Сейчас ее попытаемся найти, на ней заклипсоваться и будем рыбачить. Кстати, вот фидергам, резинка вот такая вот, не очень дорогая, а очень помогает при вываживании большой крупной рыбы, например, леща или езя. Гасит удары, обрывов с ней пока не было. Все только вяжут ее непонятно как, кто так, кто так. Покажу, как вяжу ее я. Не факт, что это правильно. Просто на фидергаме вяжем простые узлы, затягиваем их, обрезаем кончики практически, ну, в упор. Здесь вот не очень видно. Такой вот подлиннее. То есть вот простой узел, самый простой, просто завязан. И с другой стороны то же самое, простой узел. И все. Берем петлю и просто на удавку петелька тут, конечно, маленькая еще. Побольше бы надо было ее сделать. Неудобно. То есть вот получилось такой вот, ну, простая удавка, не знаю, как ее еще назвать. Туда просовываем этот фидергам с узелком, затягиваем, и все, держится на узелке. Все очень просто. Также точно с другой стороны привязываем поводок. Потом очень легко отвязывается, никаких проблем не возникает. По крайней мере, не возникало пока. Так, поводки, конечно же, я не связал заранее. Поэтому пока закармливаем точку. Будем вязать
поводок здесь и сейчас. Так, из наживки опарыш. Куда-то в тенек. Червячка взял на всякий случай. И немножко мотыля даже взял. Пучковяз есть, поэтому попробуем, как оно на мотыле. Хорошо. Так, знать бы, какая здесь рыба. Вот. Да. Есть вот какой-то поводок с маленьким крючком. Можно поставить пока. Или связать сразу хороший. Нет, свяжу сразу. Это оставлю на запас. Кормушка, кстати, 110 грамм. Здесь держится. В некоторых местах и 110 не хватает. 150 держится, там 160 грамм. Но это прямо в очень таких местах глубоких, с большим течением. Здесь не так глубоко. Леску возьмем 0,12. Крючок какой-нибудь, не знаю, 10 номер. Да, наверное, пока 10 номер. Там дальше будет видно. Так, ну что, первый заброс с наживкой. Попробуем на опарика сначала. Как оно будет. Штучки, я думаю, 3. Ну, так вот прямо даже немножко неинтересно. Опа. Не готов я был к поклевке сразу. Кто там где?
ты. Да, это не лещ. Блин, плохо сидит. Бежать может. Опа. Такой неплохой голавлик. Если голавлик это, сейчас посмотрим. Тоже что-то. Ах ты. Так. А садок-то как всегда. Так. Такой вот красавец. Приличных размеров. Небольшой, но очень приятно. Повесим трофейные бубенчики, чтобы не профукать поклевку. Прям тут на берегу валялись. Все, оторвал. Так. Ну вот, получается, на 0,12 леске такой небольшой голавль. Бойкий. Хорошо, достаточно дергал. Сопротивлялся. Но благодаря фидергамму ничего не оборвал. Достаточно спокойно было. Посмотрим, что будет дальше. Фига себе. По-моему, рано. Нет, не рано. Все нормально, вовремя. Все хорошо. Кто там? Ну вот. И лещ тут есть. Огромных размеров. Прям как надо все. И вот, конечно, мы отпустим. Куда он такой мелкий нам? Ты.
Гуляй. Кстати, пока разворачивался, то да сё, время-то уже 5 оказывается. Но мы здесь на 2 ночевки. То есть еще завтра будет утро, сегодня будет вечер. Днем, может, что-нибудь поклюет. Без рыбы мы уже не остались. Осталось что-нибудь вкусненькое поесть. И все. И отдых удался. В общем, тут поклевка за поклевкой. Рыбка тут есть. Правда, не очень крупная пока. Надо, наверное, связать поводок с большим-большим крючком, как все любят это делать. Но сколько я не замечал, величина крючка не гарантирует крупность рыбы. Просто нужно подождать. На точку придет крупная рыба и разгонит всю эту мелочь. Даже червя не буду менять. В смысле опарыш. Надо прикормку доувлажнить. Вот. Что-то побольше пришло к нам в гости. О, не больно. Я не понял, это что? Опять голавлик? Это голавлик. Ну, такой, как предыдущий примерно. Такого же размерчика. Опять голавлик.
что за день-то такой? Ну что, сейчас мы начинаем готовить харчо. Сейчас мы распечатаем ребра. Я сделала дырку. Вот это было, в общем. Ну ладно. Нет так нет. Вот так вот. Запах, конечно, божественный. Вода уже кипит. Сейчас мы их разделим, чтобы было полегче потом. Харчо, конечно, это такое блюдо, которое готовится без картошки. Но я без картошки не люблю. В принципе, как и Женька у меня. Поэтому мы делаем вот так. Закидываем туда ребра. Сейчас наварится бульончик. И дальше посмотрим, что с этим можно сделать. Мало готовить у меня не получается никогда. Женька меня за это все время ругает. Ну, что делать? Ребрышки хорошие, мясистые попались. О, мяско. Конечно, одна комфорка это не больно. Есть лут. Но ничего, я наша не пропадала. Сразу все закинем. Добавим. Сейчас почистим лучок. Чесночок будем чистить в самую последнюю очередь. Можно его и закидывать в самом конце, когда уже суп выключен. Лучок свой уже с огорода, поэтому не такой большой, крупный. Но он еще тоже не сильно ядреный, не сильно дерет глаза. Но еще для особо ленивых, как я не люблю вообще как бы натирать морковь на терке. Не мое это. Не люблю я это. Поэтому мы берем морковь по-корейски. Наливаем маслечко. И сейчас, чтобы все у нас, пока ребра кипят, было готово, закинем это все на сковородку. Жарко морковки. В холодильник не убирали в этот раз. Не стали. Посмотрим, что у нас тут происходит. Уже бульончик стал наваристый. Еще пусть кипят. Ну, пока нарежем лук.
как очень быстрый, простой суп на рыбалке. Вообще, по-моему, то, что нужно. То, что доктор прописал. Во-первых, готовится быстро. Во-вторых, очень сытный, калорийный, питательный. Морковки. Еще одну луковку. Надо убрать морковку в холодильник. Это такой вот мы купили холодильник. Цена его 149 рублей в фикс-прайсе. Но мы его немножко модернизировали. Женя вот эту вот хрень у нас присандалил туда. Мы его обклеили еще скотчем армированным. Но смотрите, со вчерашнего дня лежит колбаса. Ну, не видно, она холодная. Могу показать на курице. Курица вообще не разморозилась. То есть я на нее нажимаю, она вообще не шевелится. И там внутри холодильника лежит 2 0,5 воды. Ну, смотрите, тоже как бы пузырьки есть, но лед со вчерашнего дня. Считайте, с 4 часов вечера я собрала холодильник, он до сих пор еще живой. Такое минимальное решение есть для того, чтобы брать на рыбалку. И как бы... Но на 2 человек нам хватает вполне достаточно. Вот так вот. Застегиваем. И стоит он дальше. А мы пошли дальше готовить. Ребрышки тем временем уже почти готовы. Кипят шикарно, конечно. Вот. Мяска на них очень много. Поэтому кроме ребер я туда ничего не добавляю, в принципе. Это не тот суп, в котором должно быть много мяса, потому что в нем много всего. В том числе и рис. Господи, крышка до сих пор не остыла. 2-й раз обожглась. Сейчас мы будем их вылавливать. Бульон мы пока отставим. Пусть стоит здесь. Я надеюсь, что я об него не запнусь. Я могу. Берем морковку с луком и оставим обжариваться. Ну, зашкварчало. Обжаривать мы это будем недолго, потому что мы все это будем еще тушить в соусе какое-то время. Красиво. И этот уже масло приобрело. Великолепный просто цвет от морковки. Сейчас мы перемешаем по-хорошему. Должно немножко еще пожариться. Добавляем секретный ингредиент. Сейчас посмотрим, сколько его добавлять, потому что я взяла его все-таки много. Думаю, пока хватит. Сейчас мы это все перемешиваем. Запоршмачиваем стол. Куда же без этого? Ну, теперь огонек можно подубавить. Так. Все это жарится у нас. Обычно дома иногда я, конечно, добавляю мясо. Ну, то есть не только на ребрах. Чтобы супчик был по наваристе. Но сегодня нам и этого хватит, в принципе, вполне. Часто все будет тушиться. А тем временем мы будем закидывать вот туда наш бульон, картошку и рис. И это мы оставим на попозже. По красоте. Смотрите, какая вкусняшка.
Запахи жаль, камера не передает, конечно. Вот так. Я думаю, хватит, потому что часто быстро не остынет. Мы меняем морковку. Ну, конечно. Случку на бульончик. Закинем картошку. Ее немножко. Вот так. Ну и специально отмерено 2,5 стакана риса. Ну, то есть грамм 100 риса вполне достаточно нам будет. Сейчас мы с вами займемся увлекательным занятием. Мне кажется, ребра уже подостыли. Мы будем их обрезать. Берем ребра, отрезаем с них мяско. Мяса достаточно много, очень хорошие ребра попались в этот раз. Ну что, наши ребра готовы, порезаны. Здесь стол, соответственно, зафаршмачен. И теперь мы берем морковку. Вообще не остыла, кстати. Ложка. И все это дело так вот вываливаем в суп. Он уже сразу приобретает окраску. Смотрите, какая красота. Там уже и рис почти выходит. Сейчас мы к этому ко всему еще и мясо добавим, чтобы тоже это все было вкусно, наваристо. Вот, ну теперь как бы момент истины. Пробуем. Ну вот знаете, даже солить практически не надо. Надо немножко, сейчас добавим, конечно, специй, но он и так очень вкусный. Добавляем немножко приправки. Ну, еще чуть-чуть. О, много. Вот так вот. Нам пришла пора врубать суп, что мы успешно сделали, и добавлять туда чесночок. Часто все должно постоять и настояться. Чесночок должен отдать свой вкус и остринку. Мы все размешаем. А запах, аромат чеснока. Вот теперь это у нас натуральный, настоящий харчо. Пусть даже с картошкой. Это бомбезно. Все, теперь мы это не трогаем. Одно настаивается. Ждем. Ну что, ребят, как-то так. Всем приятного аппетита.